будем ехать. До дома нам осталось где-то 170 километров. Проехали мы 749. И, к сожалению, Шарова опять дает о себе знать. Сейчас не слышно, но Шарова заскрипела. Пойдем делать еще один укол. Задача доехать до дома и в ближайший день-два поменять Шаровую. Ну что ж, будем проводить еще одну процедуру укола. Берем шприц. Видим Шарова. Оп. И пытаемся туда загнать масло. Вкалываем масло только для того, чтобы доехать. Как видим, шелуш у нас тоже на пределе. Ну и немного ржавчины. Даже без этого масло идет тяжело. Но все-таки это сделаем. Что ж, все. Посмотрим, как поедем. Для чего вкалывать масло в шаровую? Если шаровая заскрипела при повороте руля, соответственно, вкладыш, который есть в шаровой пластике, уже разрушен. При движении железо сильно нагревается. Если не вкалывать масло, то рано или поздно шаровая перегреется и может разрушиться в основании шарика и просто выскочить. А так есть небольшой шанс доехать. Ну а теперь у нас кофе-брейк. Взяли американо. Вот такой бургер. Точнее даже чизбургер. На лукойле. Кушаем и едем дальше. Так, ну что я могу сказать? Кофе на лукойле хороший. Бургер средненький. Ну, котлетка есть, говядина чувствуется. Сыр. Качество булочек. Ну, так себе. Но, в принципе, в дальней дороге перекусить можно. Поехали. Ну что ж, вот мы съехали с Симферопольского шоссе на МКАД. Осталось 50 километров. Так, ну, доехали мы до дома. Итого, за выходные пробег Москва-Орел-Москва составил 926 километров. Плюс немного порву. Опора выдержала. Это уже хорошо, скоро будем менять. Также поставим салонный фильтр, потому что пыль летит нереально. Ну, еще очень много всего предстоит сделать. Подписывайтесь на канал. Ступичный надо менять. Тормоза надо проводить ревизию. Соответственно, меняем шрус правый, меняем наружный, меняем опору. Ну, а дальше по ситуации.
Так, поменяли шаровую, пробег 289-292. По ощущениям проехался немножко. Вторую шаровую также под замену, но не так срочно. Заносим замену в бортжурнал. Всем удачи на дорогах и пока.